На ужин мы жарим кабачки. Такая вот у нас плита. Сегодня вот у нас такой лесной садж, казан. Вот так. Тут курочка у нас, пюре, кабачок жареный. Полный микс, в общем. Начинается процесс готовки солянки. На ужин мы приготовим к приезду наших клиентов солянку и крабовый салат. Мы обжарили говядину, добавили куриное филе. Сейчас все это обжарим еще. Добавили томатную пасту. Все, добавили огурчики, добавили рассольчик.